Няшечка. Да, вот она лежит. Там в глубине Тайчик снова корм свой раскидал. Ну, что я вам хочу сказать. Вот пришел наш папа с поликлиники, принес уколы, 6 уколов для Тайсона, 3 укола для Пулечки. Ну, я вот Буняшку так буду показывать. Вот. Диагноз вольерный кашель. Ну, в общем, заразились ребята, да? Ну, Буняшку мы держим отдельно. Вот она тут сидит, да, моя кошечка. Ну, уже Тайсону сделали 3 укола. Сейчас он побежал с папой делать свои дела. А Пуляшечка спит в зале. Ну, Буняшку, красоту. Ага, прибежал злодей. Ага, хочет ремень снять. Ну, все. А я это